Перед Новым годом хотел смастерить на скорую руку. Полез смотреть мастер-классы и один другого круче. Там строители фальшкаминов показывают, как они на скорую руку и практически даром собирают камины из гипсокартона, обклеивают кирпичами, чуть ли не мрамором выкладывают. Проще уж готовый фальшкамин купить. Фальшкамин из картонных коробок — это действительно красивый и бюджетный вариант. Можно делать с детьми. Осталось только где-то раздобыть коробок. Но если повесить на него китайскую гирлянду, которая в нем запнет, камин станет настоящим. Конечно, шутка, но будьте осторожны, соблюдайте технику безопасности. Но все-таки картон — это самый популярный материал, который есть в каждом доме. Мы покупаем технику, получаем посылки, и даже купить такие коробки можно запросто. А как при помощи их создать на Новый год праздничное настроение? Сейчас покажу при помощи фото. Буду листать свою подборку быстро, если вас заинтересует какая-то модель, то просто поставьте видео на паузу. Фальшкамин из картона, как и настоящий, бывает пристенным и угловым. В обоих вариантах портал может быть прямым или арочным, как вам больше нравится. Если говорить о практичной стороне дела, прямой, конечно, проще делать. Он легче в отделке, справится даже новичок. Для каждого из них необходимо подбирать определенное количество материалов и виды картонных коробок. Чтобы сделать конструкцию более устойчивой и надежной, можно поместить внутрь деревянный каркас. Это будет актуально в семье, в которой растут маленькие дети. Полочку над камином сворачиваем из нескольких кусков картона. Если планируете что-то ставить сверху, желательно сделать ребра жесткости, несколько перегородок. Если вся конструкция получилась прочной и устойчивой, можно полочку сделать из куска фанеры, например. Если картон тонкий, можно использовать полистирол, пенопласт. Он продается в строительных магазинах. Можете взять плиты, которые идут для отделки потолка. Они имеют обработанные края, причем на лицевую поверхность нанесен рисунок. В общем, может получиться интересно. Камин будет выглядеть гораздо основательнее, если его поставить на основание, изготовленное из пенопластовых кирпичей. Чтобы придать камину из картонных коробок презентабельный вид, можно окрасить его под кирпич. Для этого оклеим поверхность плотной бумагой серовато-коричневого цвета. Этот цвет будет фоном. Для окраски нужна красновато-коричневая краска и большая поролоновая губка. Ее можно обрезать по размерам кирпича 250 на 65 мм, например. Краску наливаем в плоскую посуду, макаем в нее губку, прикладываем ее к бумаге и слегка прижимаем. Прорисовывается кирпич. Работая, надо следить за тем, чтобы швы между кирпичами были одинаковой ширины. Это непростая задача. Чуть отвлечешься и размер не тот. Можно поступить проще. Нарезать малярный скотч на узкие полоски, наклеить его, нарисовать кирпичики. После высыхания краски скотч отдираем. Также для придания красоты вашему фальшкамину можно использовать глиттер, обои или самоклейку. Чтобы еще как-то украсить камин к Новому году своими руками, не обязательно опустошать прилавки магазина. Можно использовать елочные игрушки и гирлянды, а также сделать декор своими руками. Самодельный камин из картона может изготовить каждый человек, не имеющий опыта в строительстве. Также такой очаг позволит сделать квартиру или дом более уютным, а в новогодние праздники создаст необходимую волшебную атмосферу. Стоит отметить, что рождественские и другие фотографии рядом с камином всегда получаются эффектными и запоминающимися на всю жизнь. Если вам понравилось видео, поставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и смотрите другие наши видео.